Жуткий свист. Автор Александр. Есть на свете места, где происходящее просто не поддается логическому объяснению. И храни Господь того, кто, не зная, попал туда. Знаю я одно такое местечко. Находится оно в Тульской области. Места там очень красивые. Поля, лесок, речка. В общем, душевно. Так вот, есть там небольшая деревушка, называется Вторые Пожилинские Выселки. Если встать спиной к деревне, перед тобой метров 500 будет речка. Через речку мост, настолько старый, что ходить по нему откровенное самоубийство. Вот там почему-то и водилась нечисть. Откровенно не знаю почему. Может, из-за старых захоронений, может, из-за чего-нибудь еще. Это остается тайной и по сей день. За мостом находился колхоз. И много людей, я знаю, кто лично в одиночку и массово встречали всякого рода бесовщину в этом месте. Так вот, жил в этой деревушке мужичок. Добродушный человек, скажу я вам. Звали его Генка. Работяга, небольшого роста, седой на всю голову. Много всего в жизни он повидал. Лет 6 отсидел на зоне. Почему? Не знает никто. Но то, что он не боялся никого и ничего, знали все. И вот как-то мы с приятелем помогали ему дом белить. Дома там старые, и мне это очень нравилось. Дело близилось к вечеру, и мы, закончив работу, присели рядом с домом полюбоваться на свои труды. Болтали мы долго. Солнышко уже зашло за горизонт, и желто-красный закат нежно ласкал нашу деревушку, подготавливая уставших жителей ко сну. Разговор зашел про ведьминное. «Да брехня все это», — говорит мой друг Димка, истинный скептик с самого детства. «Ну, не верю я в это, пока своими глазами не увижу». Но идти туда тоже отказывался. И тут мы смотрим, а у Генки лицо побледнело. Я говорю: «Ген, что с тобой? Побледнел весь. Может, плохо тебе? Скорую вызвать?» Смотрел он на нас тогда глазами, полными ужаса. Честно признаться, у меня аж мурашки побежали по спине. И тогда он поведал нам свой рассказ. «Пришел я когда с зоны. Решил жизнь начать новую. Тихую, спокойную. Подальше от города, от суеты. Лучше, чем эта деревенька, я и представить не мог. Прикупил домик, устроился на работу в колхоз, что за речкой находится, за этим мостом проклятым. И вот как-то задержали нас на разгрузке сена для коров. Заготовка к зиме шла полным ходом. И возвращаться назад пришлось уже во 2 часу ночи. Через мост идти не хотелось. Шею еще свернешь ненароком. А идти в обход, так это еще час с лишним. Ну и решили идти через мост. Погода стояла теплая. В небе не облачко, и только жуткая луна освещала путь своим холодным светом. Подходя к речке, я почувствовал, что кто-то идет следом за мной. Обернулся. Никого. Думаю, мышь какая, или птица, или зверек какой. Ну, иду себе дальше. Тут меня дрожь пробрала, когда шепотом сзади я услышал голос. «Не ходи туда, возвращайся». Тьфу, думаю, бесовщина. И орать матом стал во весь голос. Говорят, рогатые отстают. Иду, ору матом, на чем свет стоит, а у самого сердца в пятки ушло. Вот и мост уже передо мной. Делаю шаг и замер. Встал, как вкопанный. На другом конце моста стоит черный силуэт. В свете луны я мог разобрать только то, что он 2 метра ростом, и глаза, как 2 маленьких фонарика, смотрели прямо на меня. Я хотел перекреститься, но руки меня не слушались. Ноги онемели, и я не мог сделать ни шага. Только тишина и безмолвный свет леденящей луны
смотрел на нас двоих. Вдруг это нечто двинулось на меня. Оно не шло. Я не видел ног. Оно будто парило над мостом. Единственное, что я сделал, это закрыл глаза и начал читать молитву. Открываю глаза. Смотрю, оно парит на середине моста, метрах в 10 от меня. Говорю ему: «Страшно, нечисть!» И только хотел развернуться и побежать обратно, как в спину мне подул сильный ветер и свист. Какой же был жуткий свист! Рубашку, заправленную в мои штаны, вырвало и набросило мне на голову. Я почувствовал, как меня сбило с ног и поволокло по мосту навстречу к этому силуэту. Я потерял сознание. Мы с Димкой смотрели на него, не сводя глаз. Он замолчал и задумался. Тишину прервал Димка. И что? Что было дальше? Димкины слова как будто вырвали его из той злосчастной ночи. Он посмотрел на нас и произнес: «Никогда не ходите на Ведьминное». После чего встал и побрел к себе в дом. А мы сидели и как эхом слышали его последние слова: «Никогда не ходите на Ведьминное».